Всем привет! Хочу сегодня рассказать вам, как избавиться от одной очень напрягучей болезни нынешних Шкод и Volkswagen Polo. И, если честно, у многих других машин, у меня до этого на Реношке тоже захрустели, втулки стабилизатора. Как наступает холода, так начинается хруст. И многие не знают, как избавиться от этого. Кто-то записывается к официалам, себе, им нервы портит. И от этого очень легко можно избавиться с помощью вот такого средства, вот называется антискрип, или любой другой спрей, смазка, силиконовая смазка, например. Я на Реношке до этого силиконовой смазкой избавлялся. Всего лишь надо обильно полить, облить втулки стабилизатора, этого достаточно. Вот в прошлом году я вот облил, мне на весь сезон хватило до лета. И то есть и до следующих заморозков у меня они вообще не хрустели. Итак, сейчас покажу. Итак, для этого потребуется нам снять колесо. Можно и без этого, конечно. Всего лишь можно выкрутить руль с одной стороны в другую и дотянуться рукой и облить их. Но это я ролик снимаю для тех, которые вообще не знают, что такое втулки стабилизатора. К сожалению, есть такие. И вот сейчас покажу. Вот они находятся здесь. Вот она втулка. Но желательно его обливать лучше после мойки. Вот всего лишь такая 5-минутная операция избавит вас на весь сезон от хруста втулок стабилизатора. Кому было интересно, всем спасибо, всем пока.